льет из крана черная вода. На душе тоска и суета, я сомнения от себя гоню. Дяде Вове Слышкину звоню, дядя Вова, плохо мне совсем. На работе тысячи проблем, сел айфон, машина подвела. Расскажи, а как у вас дела? А у нас все хорошо, все у нас нормально. Дома вот сижу, и тут дожди, кругом размыло капитально. Сегодня борщ варил, лавровый лист, что-то лишнее бросил. Взял его, да выкинул в окно, все равно ведь осень. Дядя Вова, полный кавардак. Не пойму я, кто мне друг, кто враг, кто подставит ногу, кто плечо. Понимаешь, а у вас там чё? А у нас все очень хорошо, а ветер дует с юга. Появился в речке то ли сом, то ли большая щука. На крючок червя я насадил, раз 15 плюнул. Ну а этот сучий крокодил взял да и не клюнул. Дядя Вова, может мне к врачу? Сам не знаю я, чего хочу. Депрессантов всяких ем горстя. А у вас какие новости? А у нас опять все хорошо, забили метели. А скоро же вгудели мы на целую неделю. А потом ему я врох, отвинул что-то за дуру. Ну ему полезно, только впрок, пусть знает десантуру. Дядя Вова, я тебя достал, но поверь, что правда я устал. Где же в жизни счастье, правота? Как мне жить и что мне делать там? Игорёк, прости, но у меня подгорают пышки. Может, нам там нужно жить слегка, как дядя Вова Слышкин? Был ты как-то раньше пободрей, а голос подопевней. Брось-ка ты все эти города, приезжай в деревню.